Сегодняшним видеороликом продолжаем серию, в которой вы можете познакомиться с некоторыми из многочисленных поселков, история которых тесным образом связана с ГУЛАГом. В настоящее время на территории Сосногорского района можно выделить два основных территориальных направления, где сохранились объекты, характеризующие его гулаговское прошлое. Первое из них связано с зарождением и развитием газовой и нефтяной промышленности, включая такие населенные пункты, как поселки Войвож, Кирпичный, Верхнеижемский и деревня Крутая. Каждому из этих поселков посвящен отдельный видеоролик, и все они уже опубликованы на моем канале. Второе направление связано с историей строительства железнодорожной магистрали Котлас-Воркута и охватывает населенные пункты от города Сосногорска до станции Ирайоль. Здесь интерес представляют такие поселки, как Малая Пера и Вис. В одном из предыдущих роликов Малую Перу также уже показали. Эти населенные пункты в рассматриваемый период, с начала 1940-х и до начала 1950-х годов составляли отдельные структурные подразделения Ухтпечлага, а затем его преемника Ухтежемлага. Итак, поселок Вис расположен в 50 километрах севернее города Сосногорска и в 65 километрах южнее станции Ирайоль. Название Вис с языка коми переводится как протока, канал, связывающий обычно два водных объекта. При строительстве железной дороги Котлас-Воркута на месте поселка находились зоны главного управления лагерей НКВД. Здесь возникают три лагпункта: номер 14, номер 15, номер 16. Примерно в 12 километрах западнее поселка Вис находится еще один лагпункт, колония номер 24. Позже стали приезжать вольнонаемные, освобождаться заключенные и оседать в этих местах. Образовалось лесозаготовительное предприятие Висовский лестранхоз Министерства транспортного строительства СССР. Годовой объем заготовки древесины доходил до 220 тысяч кубометров леса. Но наступили лихие 1990-е годы. Предприятие залихорадило, железнодорожные тарифы выросли в разы, а цены на продукцию упали. Дошло до того, что цена товара из древесины стала меньше стоимости его перевозки. Предприятие перестало существовать. Уже в конце 1970-х годов лесовоз за смену делал только один рейс, так как лес вокруг поселка был вырублен. Вывоз леса усложнялся отсутствием строительства лесовозных дорог. Уже в эти годы необходимо было задуматься о переселении людей из бесперспективного поселка. Снабжение поселка электричеством осуществлялось от дизельной электростанции, находящейся на содержании леспромхоза. В 1990-е годы в связи с развалом предприятия, поселок остался практически без света, давали свет всего в течение 1 часа в сутки. Правда, позже, через несколько лет, поселок все же подключили к централизованному электроснабжению. Численность населения в поселке когда-то достигала до 2000 человек. В поселке имелись средняя школа, дом культуры, садик, столовая. В нынешнее время в поселке нет производства. Закрылись школы и дом культуры. Согласно переписи населения в 2010 году здесь оставалось 370 человек. А сегодня население гораздо меньше. Бесперспективный поселок просто умирает, уже видно, что заросли скрывают полуразваленные постройки и здания. Видимо, уже в недалеком будущем ничего не будет напоминать о бурных, как трагических, так и мирных, событиях в этих местах.
Если вам понравились видеосъемки сел и деревень, вы можете посмотреть на моих каналах уже более 230 видеороликов, снятых в Усть-Куломском, Карткировском, Кайгородском, Сосногорском, Троицко-Печорском, Ижемском районах, а также городском округе Ухта Республики Коми. Приглашаю всех моих подписчиков и зрителей подписаться на мой новый канал «Воздушный репортер» на платформе Яндекс.Дзен, где вы сможете продолжать смотреть мои видео в случае блокировки YouTube в связи с последними событиями. Также вы сможете найти мои видео на моей странице ВКонтакте. На новый канал в Дзен и страницу ВКонтакте можно перейти по следующим ссылкам, которые вы видите на экране.